Так, привет, друзья, привет, YouTube. Я рад вас приветствовать на своем канале. Короче, остановился я, по работе, в общем, ехал. Работаю я на лесовозе. Решил я, остановиться на одной речушке. Сейчас пойдем попробуем покидать. Вот, посмотрим, может быть, кого-то поймаем. Речушка такая привлекательная себе. Очень такая, даже хорошенькая. Давайте сейчас выйдем на речку. Ух ты, здесь какой спуск, смотрите. Ничего себе. Такой крутой спуск. Реально, ребят, очень крутой спуск. Смотрите, я стою, вот от меня деревья, метров 50, наверное. Я по макушке им. То есть прям очень-очень крутой спуск. Такая местность красивая. Ладно, спускаемся, к речке. Пробуем что-нибудь поймать. Вон я, кстати, уже речку вижу. Отлично. Так, отлично, друзья. Здесь есть постоянные рыбаки. Здесь вот лодка лежит. Вон здесь лодочка, но она на цепи. Прицеплена чья-то. Кто-то здесь рыбачит постоянно. Так, ну что, давайте попробуем. В ту сторону тропинка есть. Попробуем пройти в ту сторону. Начнем с белого лонга. С такого вот лонга. Мэпсовский. Это оригинальный. Так, ну что, попробуем. Какая рыба здесь водится. Так, пока только лист поймал. Так, ну что, здесь течения вообще почти никакого нету. Не знаю почему, но течения вообще почти никакого. Отлично, друзья, прямо отсюда. Только что подошел. Хариус отошел. Причем не мелкий такой. Блин, правда здесь много вот этой вот тины. Очень много. Сейчас. Еще утка меня напугала. Через кусты тут выходил. Короче, утка, блядь, в кустах сидит. Одна причем была. Блядь, не знаю, сидела вообще до последнего. Она у меня почти прямо из-под ног вылетела. Метрах в 5, наверное. С таким грохотом, блядь, я испугался. Ну что там за херня? Поклевка была. Опа! Опа! Окушочек. Отлично. Так, отлично, окушок у нас взял. О, еще. Есть. Второй полосатик. Отлично, ребят. Причем я его забагрил снизу. Да, мелкая такая речушка, друзья. Щемель. О, есть. Еще один. Надо туда вот подальше пройти. Хорошенький такой. Все нормальный. Я их, друзья, знаете, что с ними делаю? Я их
сушу. И под пивко вообще отличненько. Это уже на веточке повиси здесь. Я на обратном пути заберу. Все, пускай повисит. Так, друзья, по своей глупости я не взял пауэрбанк. Не знаю почему. И скоро у меня сядет батарейка. Бля, ребята, осетровая стерлядка. Вот такой малек стерлядки. Стерлядку я перепутать не мог ни с кем, с поеным плавникам, поеному носу. О, сейчас уже что-то получше. Прям тащит. Ой, как сопротивляется. Ой, какой молодец. Это жирненький. Вот так ушок, ребят. О, прям это окунь. Это тут местный, короче, бармалей такой местный. Жадно взял. Ничего не скажешь. У меня даже блесну погнул. Ну все уже. Не репенься, пойман уже. Все, местный бармалей пойман. Отлично. Вот такой красавчик, друзья. Наряду, конечно, с этими что-то он, конечно, помощнее будет. Так, висеть. Так, рука в крови. Ладно. Сейчас еще чуть-чуть. Не знаю, ему надо прям перед носом, что ли, блесну провести, чтобы он взял. Причем жадно взял, очень жадно. Заглотил прям. Хорошая, ребят, блесна. Короче, это лонг у меня. Это однерочка лонг. Мэпсик. Хорошие рабочие блесна по окуням, по хариуса. На изя я их ловил, на эти блесна. Да и щук, в принципе, ловил. Ну, щук на двоек, на троек, конечно, уже побольше. Которые... Ну, щук каких щук? Килограмм выше. Ну, там килограмм-полтора, может быть, там 700 грамм. Ну, вообще ниже 700 грамм уже не беру, 700 граммовых еще беру. О! О. Иди сюда. Еще один окушок, ребят. Отлично. Так, ладно, друзья, сходил на разведку. Это все, что у нас есть. 5 окушков. Вот. Тестил спиннинг. Взял себе спиннинг, купил телескопический, чтобы по лесу как раз по таким дебрям ходить, потому что у меня одни штекерные. С ними невозможно. Ладно. Чем проверил речку. Хорошая рычушка. Окунь есть. Можно в верховье съездить этой реки. Хариуса поискать. Вот. Ну а мы выходим уже. Ну, кстати, у меня лесовоз стоит. Мой. Ладно. Все, мы вышли. Значит, обратно на дорогу поднялись. В общем, 5 окушков есть. У меня там в холодильнике штук 10 еще есть. Замороженные. Я их достану, засолю и повешу сушиться на балконе. И под пивко как раз
15 штук ни разу внутри хватит. Вот. Такие вот, короче, у нас трудовые будни. Работаем. И одновременно ловим рыбу. Вот. Ладно, ребят, все. Всем спасибо за просмотр, кто досмотрел это видео до конца. Всем удачи, всем пока.